На конкурс дети читают стихи Ильягуева Дарина, 5 лет, город Одинцово. Николаевич Плещеев, весна, уж тает снег, бегут ручьи, в окно повеяло весною, засвищут скоро соловьи, и лес оденется листвою. Чиста небесная лазурь, теплее и ярче солнце стало. Пора метель и злых, и бурь опять надолго миновала. И сердце сильно так в груди стучит, как будто ждет чего-то, как будто счастье впереди, и унеслась тьма заботой.